Вообще не идет речь об этой повестке. Ну тут про загальный висковый обойзок. Тут еще указывают, что при себе должны иметь деньги от 800 до 1500-1000 гривен. Это вообще как это может при себе такие иметь деньги? Там продуктов на неделю або на 10 дней. Это здесь четко все указано. Что, чего, продукты харчевания на одну добу, вот, вот, которые должны иметь. Речего Миша особые речи, там паспорт. Ну и так вот эту повестку должна быть, которая есть. Ну а тут же как? Ничего нет. Вот эта повестка, которая вручается каждому. Она ж, кто приносит представитель администрации, квартальный. Вот расписка отрывается, подпись становится. Эта расписка забирается э, ос, особо, которая приносила. Остается у ВН обязана повестка, самое поведомление для э, руководителя предприятия. То вот. есть это относит он на предприятие, вот на предприятие относит, что он будет призываться. А эту повестку он несет в военный комиссариат. Везде печать стоит, место печати, военный комиссар. Печать районный, городской военный комиссар. В этой подробке провокационной повестки почему-то областной военный комиссар. Тогда ни, ни, в одной повестке это не имеет права, уже нарушение закона. Все. Ну и форма совсем другая. Просто подробка это специально для того, чтобы будоражить народ дискредитировать вооруженные силы. То есть группы работают по дискредитации с творами, провокационные так называемые группы, в Мелитопольском районе, в Токмахском районе. Особенно в Токмахском районе. Люди с этими повестками и фальшивыми уже приходили, да, я так Да, эти повестки, фальшивые повестки, они надаются військозобовязанным до дому. Тому числі тим військовозобов'язаним, які взагалі на обліку військовому обліку і не стоять. Вони хворі, вони виключені з військового обліку, районного військових місця інваліди все рівне приносять, що він повинен чомусь 13, 15 квітня на 9 годин там в Такмаке, а о 5 годині ранку прийти, ну, відповідно, гроші з собою принести там. Ну і взагалі, тобто є провокація для того, щоб будоражити народ. Паніку викликати, ну і відповідно потім реакція мешканців, що як це так, вимагають гроші, там, розміри. Ну, а для того, щоб роздавати такі повістки, це ж повинна бути якась база даних, цих військових зобов'язаних. Ну, справа в тому, що ніякої бази даних не потрібно, Тут нічого немає. А, Просто всіх підряд записує. Да, всіх підряд, де хто мешкає, підряд хворий, не хворий, знає десь і надає, надається, що він повин, повинен прийти.